Доброго всем времени суток, добро пожаловать на канал Таро Гадание Инфо. Спасибо вам за то, что вы со мной, за вашу поддержку, за лайки, за подписки. Спасибо огромное вам за ваши комментарии. Благодарю. Тема сегодняшнего расклада. Попросила одна моя замечательная подписчица. Новая тема. Звучит так. Почему он живет в моей голове, в моих снах? Так и зададим вопрос, почему узнаем, живет он в вашей башке. У кого-то 24/7, этот мужчина, у кого-то иногда выходит покурить, да. Для начала сделаю, наверное, сигнификацию, девочки, загаданного вами мужчины. Если сейчас срезонирует, вы узнаете его, точно ваш. Значит, есть смысл смотреть до конца. Один вариант. Итак, какой мужчина? Подумайте о нем, вспомните его глазки, улыбку, тембр голоса. Какой он, этот мужчина? Какой он? Ух ты. Какой мужчина? Жадина. Жадина? Жадина с разбитым сердцем. Ох, упустил я свою вторую половинку. Ни черта ей не дал. Я имею в виду нежности, внимания, уважения, заботы. Не удержал. Упустил свою вторую половину. Да, вот смотрите. Прям причитает, токсичненький. Так, первые карты говорят о том, что человек на самом деле очень хотел бы изменений в своей жизни в лучшую сторону. По карте этой корабль-парусник. Он ждет. Да когда же наконец-то на моей улице праздник будет этот пресловутый. В том числе очень хотелось бы ему, чтобы вот именно в доме, в семье, может быть, скорее в доме, в котором он проживает, чтобы все улучшилось, наконец-то. Но тут рядом с домом карта токсична, но обстановочка в доме, мягко говоря, не особо. Да? Тут, может быть, люди, там, с кем он проживает, так сказать, агрятся друг на друга, выясняют какие-то отношения. В принципе, ну, атмосфера желает лучшего. Да? Атмосфера негативная. Если люди дома, да, домой приходят, да, извините, там, отдохнуть, зарядиться, подпитаться энергией. Тут наоборот, как будто бы он дома он не может нормально эти силы свои восполнить. Тут как-то так. При этом, я уж не знаю, есть в этом взаимосвязь или нет, но характеристика на этого человека тоже может быть жаден в эмоциях, в проявлениях, может сам по себе экономный быть, материалка, может копить на что-то. Но тут вот опять-таки взаимосвязь, разбитое сердце и вот эта вот карта жадина. Это история о том, что человек, может быть, больше проявлял себя в каких-то отношениях как потребитель, больше привык получать, а в ответ ни хрена не давать, извините. А тут вот эта последняя карта и разбитое сердце, сочетание, говорит о том, что знаете, поздно пить боржоми, когда почки отказали, да, есть такое не очень ласковое выражение. Ну, тут как будто бы до человека уже постфактум дошло, что, блин, я мог же как-то по-другому себя вести. Если бы я там был более заботливый, более внимательный, там, даже в каких-то мелочах, не нужно тут грандиозно, там, может быть, и вкладываться было в отношения, элементарно. Я же говорю, какие-то мелочи, то мог бы какую-то женщину, которую он сейчас понимает, что она для него была очень ценна. Знаете, тут как позднее зажигание у человека. Я мог бы ее то ли не потерять, то ли не разрушить, эту любовь. Тут претензия даже к самому себе какая-то есть, девочки. Давайте быстренько. Так. Жадина, говядина ты, мужчина наш дорогой. Ага. Что это? Ваша карта, рядом карта леса. Это он в вашу сторону хитрил? Ух ты! Ну, смотрите. Вашу сторону... Ну, давайте так, чтобы честно. Или он понимает, думает, что это вы хитрили?
Да нет, карта коса, нет, вы точно не хитрили. По крайней мере, тут вас в данном случае я вас не буду в этом упрекать, да, обвинять. Нет, тут жадность такая, знаете, в вашу сторону была. Это хитрость какая-то. Карта змея — это секс, искушение, соблазн. Желание, опять-таки, заполучить, получить по полной, но в ответ не вкладываться. Допустим, мог какую-то иллюзию поддерживать того, что вот, дорогая, у нас все будет, ну, потерпи еще чуть-чуть, там какими-то завтраками кормить, могли быть запасные аэродромы, все, что хочешь, да, ну, не буду. Ну, хитрость в данном случае — это потребительство какое-то, которое закончилось для него в первую очередь, это все плачевно, разбитым сердцем, разбитые мечты, ожидания. Ну, может, вас достало это все, может быть, вы сказали: знаешь, дорогой, я себя не на помойке нашла, может, вам надоело просто вкладываться в отношения. И опять-таки, да, вот тут, ну, хитрость, ну, как человек пытался вас использовать, извините, может, для него это вообще характерно, но вот тут конкретно ваша карта, просто вышла карта «использовал человек», хитрил, и карта змея — это, ну, сами понимаете, да, сексуально, да, привлекательный, да, там, может быть, была тяга, но также ну, это прямым текстом человек как будто бы не напрямую шел, не с открытыми какими-то там, уж не знаю, намерениями, да, тут какие-то манипуляции, какие-то многоходовочки, вот тут что-то так, токсичность, яд, это он сам по себе такой. Самое главное, ну, это карта высшее я, это самый главный нюанс вот этой токсичности, это то, что человек по высшему я ставит себя на первое место. Эгоизм, где-то желание даже за счет других самоутвердиться. А почему тут токсично рядом с домом с его? Это там, где он находится, ему так сейчас. Карта шанс, скука. И что, луна? Вот эти вот карты, они подтверждают. Там, где он сейчас находится, ему тоскливо, токсично. Карта скука и луна. Луна — это вообще как будто бы не увидит и просвета, туман, неопределенность. Что дальше будет, вот, может быть, во взаимоотношениях, где он находится в доме, с людьми. Как-то так вообще, ну ему там тоскливо, не факт, что там прям одиноко, но вот скука и луна — это как будто бы, я же повторюсь, как какое-то такое болезненное, чуть ли не депрессивное состояние. И вот эта первая карта, она не зря вышла. Это карта человека, который ждет изменений, когда же оно все-таки в лучшую сторону, повторюсь, в его жизни что-то случится. И тут карта клевер, шанс. Шансы он не теряет. Но причем это какие-то шансы, которые как будто бы вне семьи. Тут в семье он даже и не верит в то, что по большому счету что-то тут наладится. Ну, отчасти, может быть, потому что и сам особо я не вижу, чтобы он тут какие-то прикладывал усилия, да, давайте так, более-менее открыто, объективно говорить. И, ну, карта клевер, шансы, да, хотел бы, ну, по крайней мере, чтобы что-то в лучшую сторону поменялось. Подпишись на канал и поставь лайк, не стесняйся. Почему этот человек живет в вашей голове и приходит в ваши сны? Давайте смотреть. Почему он живет в вашей голове? Почему этот человек живет в вашей голове и приходит в ваши сны? Почему он живет в вашей голове и приходит в ваши сны? Почему он живет в вашей голове? Почему этот человек приходит в ваши сны? Почему человек приходит в ваши сны, живет в вашей голове? Начинаем. Ух ты, ё-моё, девочки, ну,
Я не могу сказать, что я эту тему не очень люблю, но так, могу сказать чуть-чуть, да. Но тут карта, смотрите, из магического сразу у меня открывается привязка, магический ритуал, рядом карта ведьма. Ну вот как-то так. Рядом карта страхов. Почему? Жадина вышел. Он вышел, да? Угу. Ой, девочки, вот эта вот карта искренне каких-то отношений. Видите, детки держатся за руки, смеются. Это карта вашего запроса на вот такие какие-то чистые, добрые, светлые отношения. Запрос вашей души, где-то ваша наивность, где-то ваше желание, знаете, боязнь все-таки, до конца не хотите разочаровываться, все-таки хотели бы надеяться, что в тех отношениях, которые были у вас с ним, что было многое хорошего, и все-таки где-то как будто бы сами себе говорите, не могла я все придумать, не может быть это все вранье, правда, как будто бы, были же моменты, как я могла их по-другому протрактовать, и рядом, под низом карта собака, это тоже карта искренней, это друзья, какие-то чистые чувства, тут как будто бы, девочки, вы где-то даже себе боитесь сделать больно лишний раз. Вы сами себя стараетесь убеждать, что не все вы там себе напридумывали, что было же, да, что-то хорошее были, вот какие-то вам казалось, что те искренние какие-то чувства, эмоции, они были. Давайте все откроем дальше. Просто тут мне аж прям как-то так нехорошо стало, болезненно. Так, почему он живет в вашей голове и приходит в ваши сны? Первая карта, карта жадины, его вышла. Карта покровительства высших сил, карта женщины, которая несет добро, свет. Скорее всего, это характеристика вас. Где-то женщина, которая, по этой карте даже могу сказать, где-то привыкла, может неосознанно жертвить собой, надеяться давать вторые, третьи шансы. Вот сочетание вот этих карт говорит о том, что вы готовы были какое-то время терпеть. Не обязательно там его жадность в материальном плане, да, тут может быть его какое-то, как вам сказать, невнимание. Может даже у вас был дефицит этого внимания с его стороны. Просто подумайте, если у кого-то может проиграться выбор партнеров, уже не первый раз вы выбираете мужчин, которые, скажем так, недостаточно вам уделяют внимания, заботы, уважения дают, любовь, вам хотелось бы от них этого всего, а они вам этого не дают или не в том объеме, в котором вам нужно. Посмотрите, может быть, вы изначально выбираете мужчин каких-то холодных, закрытых, для которых на первом месте их там карьера, их хотелки, а в принципе у них нет запроса на то, чтобы там женщину любить, баловать, там, уж не знаю, проводить с ней максимально времени, сколько может мужчина уделить женщине время. Хотя я ему хочу сказать, если мужчина любит, то и найдет и время, и повод ему не нужно для того, чтобы цветы подарить, и как-то даже сказать люблю, и спросить элементарно, перезвонить, да, и спросить там, как здоровье, ты выспалась там, я уж не знаю, девочки, такие какие-то маленькие нюансы, что-то узнать там, да, какой-то маленький сделать там сюрприз там, малюсенький, не надо тут яхты, не нужны Мальдивы, хотя почему нет, мы не откажемся, но тут просто в этом, тут эта карта, сочетание, это о том, что где-то вы все-таки может подсознательно видели даже, какой он, эти звоночки были, но вы надеялись его переделать или надеялись, что именно ради вас он исправится, вы станете той единственной, ради которой он будет по-другому себя вести. Просто это опять-таки у кого-то может, я не утверждаю, но у кого-то может повторяться ситуация. Это берем мы этот томат, да, помидорку,
красивую помидорку и пытаемся из нее выжать этот апельсиновый сок. Обращаем внимание на какого-то мужчину, там, уже не знаю, холеного, самовлюбленного. Это не равно, это, ну, одно второму не равно, но я, в принципе, почему-то первое, мне вот какой-то вот такой яркий, харизматичный, там, ну, уже не знаю, женщина на него обращает внимание. И он такой вот весь раз такой, да. И при этом мы надеемся, что мы там и карьеру он строит, и успешный, и там с утра до вечера у него яркая наполненная жизнь, да. И мы наивно надеемся, что он в семье сможет дать, ну, не знаю, как минимум какие-то вот там вечера вы будете проводить вдвоем у камина, там, ну, не знаю, будет там заботиться, присылать эти розы, там какие-то, ну, девочки, ну, такие какие-то нюансы там, или будет нежным, трепетным, заботливым, как бы на долгое время, да. Подпишись на канал и поставь лайк. Может быть, какие-то короткие промежутки вот времени, какое-то короткое время. Он может это все дать, но вот как будто бы вот надув долгую там в семейной жизни, вот, ну, это не совсем тот вариант. Это скорее варианты там любовника вот в страстной, допустим, я просто говорю. А у кого-то это в принципе человек холодный, эмоционально какой-то закрытый, и вообще ему нет дела до кого бы то ни было. Потребитель. Вот тут кого-то так может проиграться. Так, почему он живет в вашей голове? Вот тут вот, повторюсь, сразу же сказала, вот первое, что мне в голову пришло. Где-то вы оправдываете, может быть, даже его, повторяете, говорите себе, ну не может быть, что это все неправда, ну не может быть, что он прикидывался, ну было же что-то, и вы цепляетесь за вот эти какие-то светлые моменты, которые, ну, были, да, возможно, где-то оправдываете его, где-то оправдываете даже, может быть, себя, и даете эти надежды себе, как-то вот так, вот какие-то оправдания ему опять находите, может быть. Так, почему в голове? Ну, тут вот, смотрите, как будто бы вот этот переход какой-то, восприятие, может, этого человека из вот такого вот открытого, где-то, может быть, как будто рядом с ним вы ощущали себя, ну, вот, может, какой-то как наивной девочкой, может быть, так вот вы рядом с ним ощущали, вот он, наконец-то, это моя вторая половина, я его ждала. Может быть, больше ни с кем рядом вы не чувствовали себя настолько какой-то наполненной, окрыленной, у кого-то сексуальной, у кого-то это раскрепощенной, у кого-то, ну, вот как будто бы, правда, он смог вам дать вот какое-то такое ощущение. Тут я даже не могу сказать, знаете, девочки, объективно, я уже не знаю, вот просто тут хотелось бы спросить, а конкретно вот вы разберитесь, что дал вам этот человек, какие потребности ваши он закрыл. Тут нехватка у вас была, постоянно как будто бы дефицит его внимания, заботы, любви, в каких-то, уже не знаю, вложений даже. Ну, я не хочу тут на меркантильность какую-то всю переводить. Ну, тут все-таки золото человек подпер этим животиком и держит. Я сомневаюсь, что этот человек там сильно вкладывался, заботился, в отношения вкладывался. Я не говорю, что он вам должен что-то, но вот совместное что-то, даже какие-то, может быть, элементарно временной ресурс свой, он, ну, как бы время он выделял для встреч с вами там. Где-то он мог, не знаю, там, вас поставить, ой, скажем так, у него были какие-то сейчас планы, допустим, там, времяпровождения с друзьями, там, уже не знаю, может быть, какие-то проекты. И он легко мог вас как бы в приоритет, да, перевести, то есть выделить вам это время. Или, скорее всего, он выбирал жить так, как ему удобно. Вы подстраивались. Вот тут как будто бы нужно ответить себе на эти вопросы. Реально человек для вас, что он делал, готов был делать. А тут как будто бы вот этот переход, он до конца у вас и не прошел. Видите, переход карта. Тут светлая, темная, как будто бы сама карта этого перехода. Переход вы до сих пор вот, все-таки вам, повторюсь, вы вспоминаете вот это вот что-то какое-то такое щемящее, какое-то пронзительное чувство, искреннее, и все-таки, может быть, даже оправдываете, говорите, ну ладно, пусть не любовь, ну вот как
ну, одна душа на двоих. Моя душа к нему, там уже не знаю, летела. Тут как будто бы вот даже вот это вот внутреннее свое состояние, вы это как защищаете и не хотите посмотреть на ситуацию по-другому, не хотите посмотреть, вот тут вот переход не проходите, рассмотреть ситуацию вот с этой точки, да, зрения. Смотрите, тут женщина подвешена, она висит на какой-то ленте, да, как красивая какой-то, раскачивается над пропастью. Видите? А тут с этой стороны какая-то хитрая лисичка подбежала, да, и она в любой момент может перегрызть эту ленту. Ну, собственно, и в пропасть эта женщина упадет. И тут дальше карта азартный риск. Ну, почему отчасти, может быть, он не выходит у вас из вашей головы. Кому-то не хватает в жизни, девочки. Давайте, тут запрос вы мне, оформили, я так читаю. Кому-то не хватает в своей жизни, не буду говорить, приключения на 5-ю точку, да, наверное, это будет грубо, нет, извините. Так, наверное, не буду говорить, но, может, ярких каких-то эмоций. Может быть, захотелось этой пресловутой какой-то яркости жизни. В идеале у кого-то, может быть, там какие-то серые будни, бытовуха, у кого-то отношения там с мужчиной, с вашим, на текущий момент, там, если он был, или в принципе с мужчинами. Может быть, разочарование какое-то было. И вот захотелось, в принципе, свою жизнь, может быть, сделать более, повторюсь, наполненной, яркой. Но в идеале нужно было бы, по идее, да, может быть, как-то в других, может быть, каких-то сферах, за счет, может быть, у кого-то за счет реализации, может быть, раскрытия своих каких-то талантов, способностей, у кого-то даже, если тут азартный риск, при помощи там спорта, может быть, даже какие-то виды спорта, которые позволяют вот этот адреналин, знаете, сделать выплеск, чтобы этот адреналин потом он как-то не оказывал влияния, вот это вот все, ваша адреналинозависимость, может, какая-то в личной жизни, чтобы это не отражалось. Поэтому нужно где-то это реализовывать, скажем так, вне какой-то этой чувственной сферы. А тут, скорее всего, встретив его, там, влюбились, вам, может, показалось, что с ним вы это все можете воплотить. И вот тут какой-то перенос, да, вместо того, чтобы, где-то взять ответственность за свою жизнь и попытаться ее сделать наполненной, яркой, какой-то более интересной. Для многих женщин это выход, вот, связь с мужчиной. Это добавило вам и какого-то адреналина, и, может, яркость этой жизни, может, восприняли вы себя как живой, да, такой какой-то более сексуальный, более интересный. Вот эти карты, я не знаю, как мне это трактовать, не хочу никого обижать. Если мужчина все-таки неравенство, и тут карта, вот эти вот золотые какие-то монеты он тут держит, у кого-то желание было, если мужчина ресурсный, интересный, да, такой для многих лаковый кусочек, может быть, тоже захотели, в принципе, в этом нет ничего плохого, да, отчасти, может быть, и вам показалось, что рядом с ним ваша жизнь тоже приобретет какой-то новые красками заиграет, да, может быть, новые какие-то возможности будут рядом с этим мужчиной. Но я не думаю, что это первоначально, это как отчасти. У кого-то тут вот эти вот карты, может, им вам казалось, что рядом с ними именно вот тут вот, как будто бы шансы какие-то вам предоставятся, вот тут у кого-то так. И вот не хотелось бы вам терять эти шансы, поэтому вот так вот вы как будто бы могли на него отреагировать тоже. Тут как будто бы, знаете, вот тоже нужно проанализировать. Есть прекрасное какое-то выражение, что мы иногда влюбляемся в тех людей, да, в данном случае мужчин, которые где-то, может быть, реализуют даже там какие-то мечты, которые вы сами себе не позволяете реализовать, или живут той жизнью, которую вы себе то ли запрещаете ей жить, то ли даже не рискуете.
Но вот часто мы в таких людей влюбляемся. Вот ну, так говорят, по крайней мере. Тут вот что-то могло быть похоже. Потому что карта неравенства, это, девочки, тут как будто бы очень много «но» изначально было в этой истории. Тут у вас какое-то неравенство. Неравенство не обязательно там вы хуже. Тут, в принципе, может быть, люди и как из разных миров. Это может быть менталитет разный, это восприятие отношений, там, вы по одному смотрели на отношения между мужчиной и женщиной, он по-другому, не знаю, социальное, да, там какое-то материальное, что хочешь тут может быть, вот неравенство. Где-то даже вы могли из чувства, вот тут как, знаете, как вам сказать, все это понимали, да, но при этом даже вот, я хочу этого, вот я его выбрала, я хочу с ним. Так вот, и вот, то есть и сейчас вот отказаться от того, что вы когда-то это выбрали, то вам тоже может быть тяжело до конца отказаться от даже идеи того, что может быть с ним что-то может быть. Так, ну у кого-то тут прям капец, девочки, тут страхи. Страхи. Почему он в вашей голове? Почему в снах? Страхи. Ведьма, привязка, корабль. Ну, у кого-то и можно прочесть, да, что где-то вот эта вся история вас подтолкнула к тому, чтобы заняться, ну, не знаю, там, эзотерикой, психологией, расклады смотреть, подтолкнула к этому раскрытию где-то вашего потенциала, у кого-то дара по ведьме. Но у кого-то тут прям в вашей голове привязка. Ну, я не знаю, как это прочесть, ну, хотя я все понимаю. Кто-то из девочек, вы прям переживаете и думаете о том, что, может быть, он даже какую-то работу проделал, ну, или заказал, как ведьма и привязка. Тут как вас могли привязать, обратиться он к мастеру мог. Ну, как я могу по-другому это прочитать? Ведьма и привязка, вот увидите. Потому что вы были у него, ну, не буду говорить там. Ладно, вы были в его жизни. И, скорее всего, все-таки энергетически, если эта связь какая-то сохраняется, девочки, вы не можете его забыть, вы постоянно о нем думаете, он с вашей головы не выходит, и это уже как страхи какие-то, может быть, страхи такие, что он никогда и не выйдет с вашей башки. Тут как-то так. Но тут привязка, еще следующая карта корабль. Это еще говорит о том, что где-то вы все-таки подсознательно сами ожидаете, ждете, что может быть, уж карта корабль. У него там вышла карта корабль. Это он так ждет, что что-то в лучшую сторону изменится. Но вы тоже чего-то вы ждете. Ну, в связи с ним, наверное, что может быть что-то изменится, и как-то он по-другому может проявиться. Или у вас что-то может быть, что-то случится у вас. Но это опять-таки будет какой-то позитивный характер носить. Все, мои хорошие. Кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо огромное за то, что вы со мной. До новых встреч.